У нас 15 детей, 6 из них школьников, получается 9 дошкольников. Из дошкольников у нас 2 ребенка инвалида. Вот. На данный момент все дети находятся с родителями, здесь проживают вот, в семьях. Школьники едут ездят, ездят в город, вот, учатся. Поэтому ну, дошкольники здесь с мамами. балбес, не понимает. что Нет, <мешник> <спил. Скорее? мешник> <мешник> с домом. Еще пока нет комиссии, до сих пор, до сих пор нет комиссии, уже второй месяц. Вода вроде как ушла, но в подполе стоит, вот муж откачивает. В доме ничего нету. Жилье из маневренного фонда предоставили на мелькомбинате там Сталинка. Ну там нету мебели, но пообещали завести. Сегодня вот звонила женщина, узнавала. Побыстрее бы только, потому что дочери на работу надо. Уже третий отпуск берет за тот год. Ну, там как бы по две недели дают им. И вот сейчас она тоже уехала. А я вот с двумя внуками. Один спит, один убежал. Муж на работе, внучка в созвездии в школе. У меня еще внучка есть. Пока она там, в лагере в Пенерском, Сирота моя. Все звонит, когда я ее увижу, встречу с ней. Как здесь оказались? Здесь из-за наводнения дом затопило. И вот я сначала была на бычихе в Олимпии в лагере. Потом нас сюда перевезли, потому что там холодно уже становилось нас сюда перевезли и вот тут мы уже второй месяц как тут, как, как детишки как занимаетесь воспитанием ну, как быт тут да быт то здесь то улаженный быт нормально все здесь вот именно но уже тоже надо отсюда убегать уже же пора зима скоро а здесь ну, нас то нормально кормят взрослых там ну вообще дети но у меня то они инвалиды поэтому они к общей кухне не приучены вот супы Сегодня вот каша молочная, они не едят ее. Ну, это ладно. Хочется просто быстрее перебраться в маневренный фонд этот. Говорят, на время. Не знаю, насколько это время затянется. Договор я подписала вроде как, но там не указываются сроки. Хотелось бы свое жилье получить. И комиссия, чтобы быстрее пришла, обследовала дом. Или его ремонтировать, или его будут сносить. Вот этот вопрос уже второй месяц мучили. Да точно, верно. А возьмите, возьмите. Это, да. Я всем говорю, дайте мне квартиру. И Соколову говорила. И я уйду. Я никогда не просила ни у кого. Ну раз такая ситуация. Потеряли голову. Здравствуйте. Человека. Нет. Вход в комнату. Все ну они уже общались все. Да. сначала. Все тоже стоит. Да. Значит, здесь у нас информация для пациентов о работе медпункта. Работаем мы в круглосуточном режиме. Значит, какие-то брошюры у нас по профилактике болезни. Вот. Значит, все, вся необходимая информация, телефон доверия, все, все, телефоны все указаны. То есть не только здесь, но и в корпусе главном. Здесь у нас кабинет приема ведется, то есть осмотр пациентов, значит их как сказать, обследование. На момент осмотра, значит, есть все необходимые препараты, то есть также здесь все, так сказать, рекомендации, памятки. Как часто люди обращаются? Ну, обращаются, ну не часто, то есть на данный момент у нас. Все хорошо, не болеют люди, все прошли у нас флюорографическое обследование.